Доброе утро, я Ирина Лисовская, салон Каменов, и сегодня у меня есть такая возможность вместе с вами изучить топку польского бренда Defra Home и посмотреть, как она регулируется, как она работает, как она обогревает, потому что она является единственным источником помещений, и на нее возложена функция отопления. Это топка с угловым стеклом, с механизмом подъема двери вверх. Что стоит отметить с самого начала, что он очень бесшумный. Есть момент дотягивания двери к низу. У нее очень большой размер по фасаду. Если брать 87 на 44, высота 50, и она реально впечатляет своими размерами. Сейчас мы ее разожжем. И будем с вами ее тестировать. Что хочу сказать, что это новый интересный бренд на рынке Украины. Он имеет, каждая модель может быть в светлой керамике, либо в черной, как сейчас вы видите. И то есть имеет при этом современный вид стекла, без лишнего металла, очень красивую нержавеющую ручку и регулировку подачи воздуха на горение из нержавейки. Для того, чтобы открыть топку в бок для чистки стекла, это необходимо только для того, чтобы почистить стекло, особенно если вы топили камин на режиме минимальном. Необходимо сверху отщелкнуть такой регулятор и сбоку. Когда вы открываете стекло в бок, имеете возможность его почистить. Точно так же потом закрываете. Достаточно легко это происходит. Тут. Сначала тут, потом сверху. Если использовать сухие дрова, то эта топка хорошо горит и не поддымливает даже в открытом положении. Хотя такие топки предназначены для работы в закрытом положении двери. Но, как мы видим, нет поддымливания. При правильном монтаже и правильных дровах есть вот такой приятный эффект. Если топка с боковым открыванием двери, то у нее такая ручка интересная. И внутри может быть светлая керамика. Так она выглядит. Под керамикой есть еще дополнительный слой изоляции. Так выглядит темная керамика. Меня часто спрашивают заказчики, как выглядит раздельное угловое стекло. Хочу сейчас вам более близко показать это. В принципе, это стыковка двух стекол. Визуально она не сильно видна. В принципе, в хороших производителях она действительно не сказывается на работе камина. Зажимаем подачу воздуха на минимум. Так выглядит минимальный режим горения. Подписывайтесь на наш канал и следите за дальнейшим развитием бренда Defra Home в Украине.